Всем привет! С вами снова я, Миршева Наталья. И сегодня я делаю распаковочку на новых куколок. Очень давно я на них смотрела, очень давно я их хотела, но никак не решалась. Тут наконец-то я, скажем так, решилась купить этих кукол. Меня давно спрашивали, нет ли одежды у меня на них. Ну, в общем-то, теперь буду делать, ну, скорее всего, уже так, под заказ на этих кукол. Сейчас я распаковываю. Смотрю, что ко мне все-таки пришло. Ой, какие интересные. Ой. Ой, ой, ой. Ой, какая у меня большая голова, мама. А -а -а -а. Слушайте, что-то она какая-то пере, пере. Сейчас будем смотреть. Так, плюс мне пришло. Не знаю, что тут. Это кисти. Видимо, запасные всякие туфельки, ручки. И вот это. Ну это как бы мальчик был обещан. Так, давайте его вначале посмотрим. Ой, слушайте, какие у них огромные головы, мама. Ой, какой лохматый. Какой лохматый. Ой. Слушайте, я даже пока не могу понять нравится оно мне или нет ну в качестве модельки конечно наверное наверное все-таки да наверное все-таки интересно так ножки ножки вот так у него хочет здесь как-то не очень слушайте ну интересный такой пластик у них куколка вроде как бы наверное мне нравится я еще пока не поняла так теперь будем глазки смотреть так значит говорят надо как-то там его их дергать ой какие синенькие так ну здесь какой-то дефектик на глазке так мне это не нравится конечно так дальше Ой, эти какие-то прям желтые. Пожалуй, вот эти глазки мне нравятся больше всех. Так. Очень такая большая и очень тяжелая голова. Вот то есть сколько ж на нее шапку-то вязать. Так, это мальчик. Так, смотрим. Девочку. Девочку выбирала долго, очень не могла решиться, какую мне все-таки взять. Потом, основываясь на своей практике, все-таки решила, что, наверное, я возьму без челки. Потому что уход за челкой очень такой тоже непростой. Так, смотрим девчонку. Выбирала, выбирала. Хотелось такую красивую и такую, чтобы ей вся одежда подходила, чтобы можно было на фоточках, чтобы она хорошо получалась. Так, смотрим, девчонку. Ножки такие же. Тип тела такой же, только вот у мальчика. Ну, чтобы сравнить. Вообще абсолютно одинаковое тело, я бы сказала, по размерам, по всему. У мальчика только нет груди. Здесь небольшая такая грудь есть. Смотрите. Ножка очень маленькая. Не представляю, буду ли я все-таки на нее обувь делать. Потому что ножка очень маленькая. Меньше, я думаю, все-таки, чем у монстрика. Само тело в совершенно других пропорциях, поэтому одежду, конечно, на нее надо будет делать отдельно. Так, ручки. Так, Какой-то интересный у них локтевой тоже такой механизм. В общем, для меня это тоже такое, знаете, такая новиночка, открытие такое для меня, эти куклы. Поэтому я с вами также все это узнаю и смотрю первый раз. Для меня... Я пока не могу понять, она мне очень нравится или она мне чуть-чуть нравится. Так, смотрите, значит, глазки. Здесь вот у нее кари. Такие же желтенькие. Ну, глазки получаются у них, похоже, одинаковые. Что у той, что у другой. Волосики. Давайте посмотрим волосы снимаем защитную пленочку. Ну, вот так на первый взгляд волос очень-очень-очень много. Прям, знаете, очень-очень много. Смотрим, как они прошиты. Ну, прошиты они вот по верхней части. Но если так рукой смотреть, вот вроде как бы все очень густенько, очень симпатичненько. Очень даже неплохо. Ну, в общем, смотрите, куколки мне эти понравились. Купила я их в Китае. Если, конечно, хотите, я могу даже ссылочку под видео выложить, где я эту куколку брала. Они там были по акции, были совсем-совсем недорогие. Что удивительно, они пришли очень быстро. Просто феноменально, наверное, где-нибудь не больше 10 дней, как я их заказала и как они ко мне пришли. Я была очень удивлена, что посылочка уже пришла. Вот сегодня я ее получила. Довольно счастлива, не знаю. В общем, мне нравится. Теперь нужно будет этих малышей одевать. А, ну и тем, у кого есть такие куколки, я хочу сказать, что а, приходите теперь ко мне за одеждой. Одежду теперь я уже буду шить. Кстати, забыла я показать, что приходит с ними. Вот, ну, обувь, конечно, так себе, скажем так, средней паршивости пластиковые красные туфли, совершенно мягкие какие-то, ни о чем. Не знаю, что-то нужно будет с обувью решать. Дальше, кисти рук, несколько вариантов. Если честно, я не совсем понимаю, как их менять, поэтому на камеру не буду, а то вдруг сломаю. Потом в интернете и посмотрю, как их правильно менять. Я так думаю, что, скорее всего, судя по тому, как рука выглядит, наверное, просто вытаскиваешь и меняешь. Наверное, нет, не буду. Я потом посмотрю, как правильно. Вот несколько вариантов разных ручек с куколкой пришло. И сто, и с другой. Хотя мне, наверное, как-то они вроде и не совсем нужны. Ну, в общем, вот такие вот, видите, ручки. Просто вот такие. В общем, вариант такой можно разный будет сделать. Посмотрю, какие будут удобнее. Ну и, я не знаю, это, наверное, тоже как бы платье, наверное, такое. Хотя непонятно, зачем мальчику прислали тоже набор с платьем. Как-то странно. Можно было бы все-таки, наверное, ну хотя бы разные прислать. Ну да ладно. Главное, что... Обшить я их и так обощу. Итак, в общем-то, надеюсь, вам было интересно посмотреть, какие это куколки вживую. Я их видела тоже только на видео, когда потрогала, посмотрела, мне они понравились. Теперь эта парочка будет у меня жить. Ну и вообще, давайте, может быть, предложите им, им имена, потому что я, честно, пока не понимаю, как их назвать, пока не могу придумать им имена вот так вот сходу. Поэтому буду рада, если вы под видео напишите варианты, какие вам больше нравятся имен для этих куколок. Ну и спасибо всем за лайки, спасибо за комментарии, я не всегда отвечаю, не всегда успеваю там все прочитать и всем ответить на все. Но стараюсь, стараюсь, не обижайтесь, если вдруг без ответа ваш комментарий оставлю. Ну и давайте ваши предложения по именам для этих куклях.